Благодарю вас. Отлично, Ирина. Вы живой пример молодежи. Сколько энергии, сколько сил, сколько оптимизма. И с каким удовольствием вы поете. Сколько вы радости получаете от собственного пения. Вот сцена, и вы ее чувствуете. И вам хочется, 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 хочется. Я хочу, чтобы вам хотелось и дальше так же жить. Несмотря ни на что. Я говорю вам да. Спасибо. Вау, Соседов. Молодец. Ира сказала так уже. У меня как было, да, так и осталось. Спасибо, Ирочка. Ну, дивіться, я б ще задоволенням з вами поспівав сам. Потім би навіть потанцював. Потім би навіть одягнув трико і пішов на бодібілдинг. Приходіть. Але що з вами робити з точки зору пісенного, я не знаю. Це мене не влаштувало. По вокалу. Я скажу ні. І чому я це кажу не дуже радіючи, тому що, ну, реально, ви класна жіночка. Спасибо. Іра, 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 Іра. Ну, от той случай, коли при наличі явних недостатків в вокалі, Ірина Анатольевна запомнится своим бесшабашным выступлением, своим искренним отношением к людям и к жизни. Вот тот случай, когда харизма перевешивает вокальный талант. Пусть мое решение вас не удивляет, коллеги. Кирка, не переживай. Сейчас он скажет да. Ирина Анатольевна не готова к этому шоу, я говорю нет. Обалдел. Спасибо. У вас два дня. Вы не проходите далее. Спасибо. До побачення. Спасибо. Счастливо вам, Ирина, счастливо. Вот такой я подонок. Зато запомнят. Да, вас нельзя не запомнить, потому что вы потрясающие. Спасибо, Ирочка. Спасибо, и вам спасибо. Спасибо большое.